Чемпион. А еще страшно. Скольки можешь рисуй. Сюда в трубку вставляй. Давай, дыши. Да, пальцы убери вот так вот. Так из этого калькулятора можно сделать. Вставлять не надо? Правильно, в этот же? Ну так это раз. Сюда, в этот или в этот? Вот смотри, сюда давай. Давай. Сильно. Давай. Нажал его. Давайте я Нажал. Не делайте, я не делаю, просто не делайте. А что там, по кругу? О, видишь, куда пошел? А если ты нажал на тот конечно, мы сейчас его разберем. Вот давление пошло сюда. А сейчас завтра. Так, ну давай, иди сюда. Иди сюда, теперь вот это же будет. Давай. Что происходит? Иди сюда, а ты же свой. Жень. Да ну я не могу. Давай, дуй. А, теперь нажми. давай, Так, куда пойдет давление? О, видишь, куда пошло давление? Покажи карту. А снизу куда пошло? Я уже закончил сигареты другую. О, видишь, куда пошло? Подняться схема. Помещение. Где он? Отвалилась. Ходим на Все, хватит. числение. У него Ходим на числение. можно на перемену неплохо. Сейчас ногой потуши его. Как мы рисуем распределитель, так и вниз набираем.